Где номера делись? Какие? Государственные. А зачем вам государственные? Ну давайте я ваше фейс сниму. А давайте мы вам разрешение дадим для начала. Не да. надо мне разрешения. О, я да. понял. Вы поняли, да? Я вас тоже понял. ай яй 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 Так само, как и вам с негаражным хранением не повезет. Правильно ли Хорошая машина у вас. Нет, прекрасная машина, да. Заработали на свои деньги, конечно. я понял. В а, отличие от вас, честно заработали. Конечно. Людей не обманывал, да. Конечно. Пассажиров высаживал, Конечно, конечно. Вы, конечно. кстати, можете попасть со съемкой. Знаете или не знаете? Если еще человек напишет, что не давал изгоды, то у вас могут быть неприятности. Конечно. Это ж частные лица. Конечно, это мы в суде разберемся. Это ваша, молодой человек, машина, да? Где? Вот это не знаю. Не знаю, чья это машина. Вы на этой машине были? Я перся просто в машину. Вы что? на этой машине были? Мы не знаю. А кто было? был на этой машине? А вот это ваша машина, да? Да. да? Что такое? Мы что-то нарушаем. А где царапина? А вы расскажите, мы что-то Где нарушаемся? царапина? Не, а вы, вы, кто такой для начала? Где царапина? Ребята, не обращайте внимания, это, это человек. Так, так. так. Работает. Человек работает. Так. так. Не обращайте внимания. Сарапина отсутствует. Ну, в суде будете? Сотрудники ГАИ разберут судится. А Естественно. Вы, наверное, фильм Вы тоже вместе, да? Американский. С кем? А Форза зачем? Ой, в Шевроле. Тоже не знаете, да? Вот елки Вообще, палки. Сейчас милиция приедет, я думаю, она разберется. Милиция да я приедет. думаю, мы сейчас вызовем эвакуатор. Машины неизвестно чьи. Конечно, да. Получается, вы украли машины. Конечно. Ого. Да, да. Украли, А вы точно вызвали если... милицию? Конечно. Полчаса назад. Хорошо. Мы вам тоже рекомендовали бы ее вызвать естественно, конечно. А как же? Машины едут на заправку, вы что? Конечно, да. Машины едут на заправку, и поэтому надо вызвать милицию, чтобы они задокументировали этот факт, что они едут на заправку. В том-то все и дело. Частный транспорт, он едет на заправку в любое время, вообще, в любой час. Вообще, я, же, думаю, вы имеете право на это, правильно? Ну, конечно, но как же. Точно так же, как и мы имеем право. Конечно. Конечно. Тем более у нас тут ДТП легкое. Заблокировано жигулем якобы поломанным. Якобы поломанным. Но мы покажем, как этот Жигуль вдруг э, чудным образом реанимировался и будет держать своим ходом. Хозяина вы видели. Заказные проплаченные акции. Люди заехали, попили кофе, взяли деньги на заправочку и отправляются. Люди незнакомые, совершенно. Вон сидят, курят все. Страна должна знать своих героев. Вот так у нас Чередниченко расправляется с теми. Ну как он считает, что они типа слабже его что ли, недостойны его. Простые люди для вас не это самое. Вы не можете. Чего не можем? Конечно можем. А никто не спрашивал? Никто как? Даже не подошел. Да что вы говорите? А я я спрашивал, да я спрашивал. Пришли, Зафиксировано. На кричать, Зафиксировано. На каком основании вы перекрыли переулок? Пришел, вас как зовут? Какая разница Все, к я, я, ну, я, я житель а вот здесь снимаете? живу. Да, а, вот вот... Вот... а мне вот интересно, что, что за ситуация интересна? такая? Посмотрите, люди вот известные, вот вы да. тоже да. люди да. известные. Ничего, вам это, взгляд это взгляд моя взгляд личность, взгляд. С... С... я издалека снимаю. Это Просто нет. моя личность, я что? имею право. Вы я вы только что посмотрел себя в интернете, только что посмотрел в интернете, я имею право снимать понимаете? Так же, как сотрудников ГАИ, так же, как и милицию. Вот. А мое дело, использовать это в суде или нет против вас. Заявление кто примет? На это самое. Вы же бачите, что тут получается. Так, все будем фиксировать? Меня? Да, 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 фиксируем, конечно, ну, а как давайте, же. Выстраиваем машину, фиксируем, то есть все записываем. Кто выстраивает вот Ну, это пойду. блокирование, э, блокирование, понимаете, были мы не, были? весь переулок Они люди стоят, были? не могут на работу выехать. Понимаете, да? Да, да? да, а да, да. Пойдем, я заявление сразу напишу, потому что тут опрос, не опрос. Понятно. Ну. Внимание, обратите внимание, мы машину убираем. Да вы что, вы же добровольно, вы же только что полчаса назад не хотели. Поломаны были. А вы, кстати, зафиксируйте В гаражное хранение автобуса. Обязательно, конечно, естественно, не гаражное хранение, естественно, все же все будет зафиксировано. Все будет написано сейчас в заявлении. Я запрещаю вам с меня снимать. Спасибо. нарушаете мои конституционные Извините, пожалуйста, извините, что мы нарушаем ваши конституции и права. Я последний раз вас пятый раз Я же еще раз объясняю. Да? Я вам еще раз Я даже объясняю. не знаю, как вас... Вы не представились, достали... Это не обязательно совершенно. Я проходящий мимо человек, живущий на переулке Проходя... вот на... Пожалуйста, вот этого члена. Доброго дня. Здравствуйте. Вот такой у нас беспредел творится в Полтаве. Ну а когда этого человека поставят мэром, вы представляете, он будет перекрывать школы, детские садики, когда ему будет неугодно, когда люди неугодные. Вот так у нас поступает пан Чередниченко, Сережа. Я не понимаю, че бандит, че депутатчик, кто он на себя как называет. Одного, простите, зачем он по одному... Отремонтировался Жигуленок, да? Но ну, вот видите, как чудным образом. Сейчас мы заснимем этот Жигуль. Выезжаем быстро, выезжаем. А вы пока стойте. Чудным образом выезжаем, а чудным образом. Вот. Чудным образом отремонтировался Жигуль, который был поломанный. Прямо чудным образом отрим... Это Вы, вы блокировали придвижение машины я на улице. Вы под статью попали. Да И чудным образом сделались. Чудным образом сделались. Это я вы судье объясняете. Покажите руки. Ну покажите я руки. Не хочу, чтобы меня Все, снимали. я понял. Нет вопроса. Это вот свидетели, вопрос? несколько свидетелей, когда даже вы не лазили, не лазили волосы, под машину. Волосы, вы меня не снимаете, я вам запрещаю. А а Ничего, Ничего. Да, да, да. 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 Смотрите, у человека там Да, он, он препятствовал сзади, блокировал на видеокамере, и все снято. А Это их не человек такой? совершенно. А а че? Он, он резко отремонтировался и начал движение, понимаете, Подождите, да? Я вот я полыбался, полыбался. вот я так вот. Вот люди заезжают в переулок, наконец-то, простоявший час, они наконец-то имеют право заехать в переулочек. Громкое дело получится. А вы, вы, вы Очень громкое. Поедите, что делать? Какая разница? Я а, сейчас, поеду, сейчас поеду, поеду на свою доктору, работу. Да? Я И сейчас пепель, поеду да? на, на свою работу. А мы поедем сейчас в прокуратуру. Обязательно. Обязательно. Давайте. Спасибо. Давайте, Спасибо. давайте. Давайте, давайте.